Вот она, Суджукская коса. Мы дошли до ее конца или до ее начала. Но здесь уже более скользкий заход в воду, но более чистый, свежий морской воздух. Вот мыс Суджук, самый острый пик. Здесь раньше стояла турецкая крепость во время Великой Отечественной войны. Сейчас ее уже нет, но название сохранилось. Суджукская коса. И вот туда она идет.